Я сейчас смотрю, загадает мне загад, не допустит. Ну давай. Загад. Когда он близко, когда он далеко, его можно услышать. А когда он близко, его можно съесть. Отвечайте, друзья. Ну как вы думаете? Ну я уже начинаю типа думать. Акула, кит, тигр, лев, нет. Да блин, нет, язык. Я вам прикольно рассказывали, да? Говори, ответ лис. В смысле лис? Его же не слышно. Его слышно, когда его бросать, понятно? Блин, ты проиграл, ребят. Напишите в комментариях, какой еще ответ он может мне написать. Ладно?